Тяжелая игра была на встречных курсах. Мы атаковали, на атаковал. Где-то я заметил, что во втором тайме, где-то минута 15-20, было видно, что наши футболисты начали чуть подустали. И видно, сказалось все-таки, кубковая игра плюс дорога. Через два дня на третий, и вот видно было, что уже не было даже сил особо атаковать, как это было в первом тайме. Ну, в принципе, играли достойно, играли неплохо, как бы к футболистам вопросов нет в этом плане. Все, все старались и играли через не могу на усталости большой. Пропустили гол со штрафного. Я не думаю, что Чумак виноват. Я думаю, скорее всего, что просто Загинайлов хорошо исполнил штрафной. И поэтому мяч залетел. Вроде стенка была правильно выставлена. И ну, мне так, по крайней мере, показалось. Будем смотреть. Ну, играли с хорошей командой. Ну, я уже говорил. И хочу повториться, если не забиваешь ты, значит когда-нибудь все равно забьют тебе. Так и получилось, не получилось с игры, получилось с штрафного удара. Поэтому чуть-чуть обидно, мне кажется, что все-таки игра ничейная. И практически все игры, которые мы проигрываем, мы и так и проигрываем, один мяч где-то залетает к нам, а у нас вот эта проблема с реализацией. И сложно ее решить. Можно поставить игру, можно там придумать кучу интересных комбинаций там, и э, тактических разных там и схем, и комбинационные игры, там и все. Но научиться бивать очень сложно. Поэтому Витя Барко забивал в прошлых играх, двух-три гола забил, но в этой игре сегодня как бы и пробил неплохо, ну вратарь вытащил. Поэтому, чтобы выигрывать, надо забивать. Пожалуйста, вопрос. Буквально перед вами тренер Митяника сказал, что в первом тайме помешала и команде раскрыться жаркая температура. А вы как команда более южная, первый танк хорошо отыграли, а во втором начались вот так провалами контролируете мяч, то просто второй пас нужно это можно объяснить? Тоже температура? Да не, я думаю, это усталость. Ну, три дня назад играли с «Динамо Киев». Это же не, непростая команда. И понятно, что было очень тяжело. Тоже так же бились. И, ну, это была и психологическая усталость после такой игры. Мы сыграли игру, и на следующий день собрались и поехали в Ахтырку. Как бы не было времени даже по большому счету отдохнуть. Как бы тренеры, руководство клуба, все друзья, мы вместе раньше играли, общаемся. Но все равно для меня непонятно назначение игры на два часа дня. Даже при том, что это выходной день, но можно играть и в 4, и в 5 но не в два часа. Два 2 часа дня, я считаю, это не футбол, это сделано неправильно, хотя я, живу, я с уважением отношусь к руководству клуба и тренерам, и всем, ну, непонятно, честно, на два часа, ну как, ну не бывает так. Футбол бывает в 7 вечера, там, пускай в 9 вечера, но не в 2. Поэтому жара, я думаю, как жара, это просто усталость, если не успели восстановиться после той игры. Когда тренер, ваш оппонент, начал носить коррективы, вводить замены, как бы у вас уже было предчувствие, что дело близится к нехорошему? Вы раз за раз уже появлялись такие опасные моменты. Не было ли желания как-то перестроить? Где-то, где-то, наверное, было, но я не видел, чтобы кто-то так откровенно выпадал и не хотелось просто, если в принципе более-менее шла игра, кого-то вводить нового, ну были варианты там, Батюшин вышел на замену, Морис, но ну, у них мало еще игровой практики и поэтому где-то я решил, что все-таки те, что на поле, они чуть посильнее, чем те, кто вышел на замену. Поэтому не хотелось делать эти замены. Ну, я думаю, ну, по-разному можно говорить. Конечно, если вышли, забили в два гола, сказали правильно, а так, может, неправильно. Ну, я думаю, что, что наверное, тут же ж получается, как бы гол забили не с игры. Моменты были, да, и там были, и там были. Но гол не с игры, гол со штрафного. Поэтому это как бы отдельное. Ну, случайно игрок сыграл рукой. Я думаю, что он неумышленно играл и получился штрафной. Ну, ну, перед этим, помните, был момент, когда наши два футболиста отобрали у защитника мяч и могли выйти вдвоем против вратаря. И, скорее всего, это тоже закончилось голом. Ну, судья дал свисток, поэтому тут, что тут скажешь? Мы звернули увагу, что Морис развернулся на тренировке очень так нацелено. и, возможно, и Диньер, и... Не вже. Можливо, його потрібно раніше тільки вести було. Чи ви не вважаєте? Ну, в минулій грі він грав всю гру, а сьогодні був Барко, тому що він минулу гру не грав, в нього була е карточка і він пропускав за дискваліфікацію. Від, від Моріса? Ну, не знаю, мені здається, що для моріса треба ще трошки більше, щоб жарче було. Десь під 40, коли буде, тоді Моріс сповне відкриться. Дякую.